Верить в себя. Ну, это у меня хоть отбавляй. Не видеть препятствий. Чихать я хотел на все препятствия. Видеть цель, верить в себя, не видеть препятствий. Чихать я хотела на эти препятствия. Жду вас на онлайн-игре «Таинство живописи». Не видьте больше препятствий, стремитесь к цели, и я покажу вам, как добиться успеха.